Воу! А ты морда довольна. Привет, дорогие друзья. Итак, сегодня мы выбрались, получается, опять вечером. Жаль, что вам сейчас камера не передает того, что вижу я. К сожалению, маленькая матрица, входное отверстие не позволяет вам показать, что мне сейчас и без фонаря все видно. У нас почти полная луна. Припорошило снегом, наконец-то дождь ушел, мороз вернулся. И немножко сыпануло нам 1,5 сантиметра снега. То есть для меня это самая кайфовая такая погода, плюс ветра нет. Наконец-то все он стих, и у нас все хорошо. И сейчас мы направляемся в Балочку. В планах у меня в голове показать вам пару вещей, которые, на мой взгляд, кому-то могут быть интересными. Думал, ясновельможного прийти отпустить. Здесь такая поляна, где мы обычно, не только мы, тусуемся. Но пока мы шли, слышали топот вокруг нас. И увесистый такой топот. По следам я не видел копытных. Скорее всего, это большой пес, и он от нас прячется в округе где-то. Но вот этот мне прикол понравился. Сшито за шторка, повесили. Непонятно. Да, замерзло. Сейчас -1. Вот, собственно, о чем я вам хотел, ребят, сказать. Вот такой у меня... Иди сюда, Джинка. Вот такой у меня форм-фактор. Называется бомж-крафтовский. Для таких выходов, если с душевных, знаете, если вы хотите с костерком, там, поработать пилой, топорком, с дровишки поколоть, с костер сварганить, да. Я знаю, что любители такого типа выходов, как в стиле бушкрафта, да, тянутся пользоваться соответствующей атрибутикой. То есть там особенные, то есть топоры, ножи хорошие, там, одежда соответствующая и разные аксессуары. Я хотел как раз поговорить о перчатках. Видите, на моих руках перчатки. Это не бушкрафтерские, но это мой такой форм-фактор, как я называю, бомж-крафт. Когда удешевляем моменты. Отойди. Как я делаю? То есть обычные у меня есть тоненькие в городе ходить перчаточки. В данном случае флисовые, да, такие удобные, тоненькие. И берем вот такие, как говорится, за 2 бакса перчатки. Перчатки для сварщиков называются. То есть сварочные перчатки. Тут, конечно, мы в них не варить будем, они нам для леса. Вот так, поверх этих же тоненьких перчаток одеваешь, у них тут широкие пальцы, туда все влазит. И еще такой момент, они дешевые, это раз. И второй, но при этом до какой-то степени крепкий. Мне лично удобно, если вас такой вариант устраивает, тоже советую. И что еще? Это материал спилок. То есть это тоже, это кожа, но низкого качества. То есть спилок это когда там какой-то слой кожи отрезается, и с него вот как раз шьются такие рабочие перчатки. Хватает их не на очень надолго на самом деле. Если вы, конечно, не каждый день ходите валить лес, то в самый раз, ребята. Но при этом у вас есть дополнительная как бы защита, еще один слой, и не мерзнут руки. Конечно, когда будет -15 и ниже, то они не спасают, конечно же, в таком форм-факторе. Но у нас регион такой, у нас морозы редко сильные, как раз самый раз. У нас сегодня выход, к сожалению, не получился из-за каких-то тут животных, за которыми он джин по следам прям топчется, ходит. Если я сейчас я хотел с ним поиграться, отпустить, но, скорее всего, он побежит по следам. А в ночи за ним потом бегать, это очень нехорошо. Да, Джинка? Ты, зверюга, ты мне все запорол. Что, есть возражения? У поганого господаря завжди собака винувата. Ну и ладно. Еще кое-что. Вот так все красиво укладываем, чтобы по-быстрому разжегся костер. А потом плюхаем щедро white спирита. И Аллах Акбар. Воу! Эффектно! Замерз уже? Ничего, скоро. Вы мне ставьте вот такой толстый лайк и пишите жирные комментарии. Вот такие широкие, как эти перчатки спилок. На этом все. Пока. Все, ты морда довольна. Все-таки я его отпустил. Явно успокоился. Мы таки погоняли.
все равно видео, как я планировал, не получилось. Извините, хотелось эффектно, красиво, но у нас сейчас на Вельможном все как всегда. Да? Я просто хотів того собаку запросити до нашого вогнища погрітися. Ну и ладно.